Эксклюзив от компании Печь.ру. Печка Denner Solaria. Посмотрите, как эффектно и красиво здесь регулируется подача воздуха. Когда мы убираем нижнюю подачу воздуха, мы переводим печку в режим номинального горения. Печка горит более спокойно, более естественно, и в таком режиме она будет работать большую часть времени. Кроме того, мы можем перекрыть верхнюю подачу воздуха, которая регулирует воздух на очистку стекла. Печка перейдет в минимальный режим горения. В таком режиме она может работать дольше, но стекло будет пачкаться. Но даже в таком режиме есть достаточная подача воздуха, которая помогает печи работать корректно. И видно, насколько печка герметичная, как красиво в топке играет огонь. Вы можете выбрать такой режим горения, который вам подходит.